что ребята, как вы поняли на видео, это я еду в лес. И сейчас я нахожусь в машине, пока что в машине никого нету, я не знаю почему, мама куда-то ушла, я не знаю куда, ну как всегда. И я жду маму. Я реально не знаю, куда она ушла, и поэтому у меня есть время что-то заснять. Как это все выключить? Ладно. И увидимся еще в лесу, или где-нибудь увидимся. Всем пока, да? Я уже в лесу, сейчас холодно слегка, и тут очень много машин, и сейчас я вам, короче, покажу, там еще. И не знаю, почему тут так много машин, и увидимся на лыжне. Вот, и я вернулась с лыж, у меня заморозились волосы. Я не смогла снять, когда мы пили чай, потому что я забыла, и мама там что-то делает, и я очень сильно устала. Эй! Ну и всем пока, это был Машот енот.